Здравствуйте, друзья мои! Вот мы снова с вами вместе начинаем свой путь. Сегодня у нас 23 февраля, понедельник 26-го года. Температура минус 23 градуса. Ветер дует не сильный, но холодный. И очень так неприятно бежать. Но делать нечего, я приехал сюда, ну и двинулся вперед. Так что помните, не спеша, потихонечку разогреваемся, и все получится. Единственное, говорю, вот ветер холодный, очень холодно, аж обжигает лицо, но я на это внимание уже не обращаю. Единственное, побегу я, не знаю, может до 4-го, но не дальше 5-го. Это факт. Так что всем удачи. Половину нашу сильно с праздником. Ну, что касается меня, вы все будете сами видеть. Дорогу вычистили, галимый лед, вот я бегу. Так что, если у кого-то такие же условия, примерно аккуратней, чтобы не травмироваться. А почерпать только положительно.
Вот, друзья мои, до первого километра добрались. Не спеша, потихонечку. Холодно, сильно ветер дует. Но продолжаем движение. Тем более дальше начнем разогреваться и будет полегче.
Вот, друзья мои, и второй километр подошел к концу. Ветер ледяной, холодно очень. Но мы, несмотря на это, продолжаем путь. Вот, друзья мои, поменял батарейку я. То есть добежал до второго километра, и батареечка не держит. Так что сегодня, наверное, много не получится снять, но сколько получится уже. Ветер сильный, говорю, холодно очень. При 30 было намного теплее. Но не было ветра, а сейчас ветер. Но мы, говорю, продолжаем двигаться в сторону 5-го километра. Как я вам уже говорил ранее, дальше 5-го я не побегу, потому что ветер, вы видите сами, очень неприятный. Когда он перестает дуть, конечно, комфортно, все, беги, беги. Но когда он дует, особенно в лицо, очень тяжело. Не просто холодно, а обжигает.
Вот, друзья мои, 3-й километр закончился. Двигаемся к 4-му, несмотря ни на что.
Вот, друзья мои, и 4-й километр. Холодно, не на шутку, но я разогрелся. И еще вот километр я пробегу до 5-го и развернусь назад, потому что ветер ледяной. И он не просто дует порой, дует очень сильно. И лицо обжигает очень, так по-серьезному, чтобы не обветрить его, не обморозить. Дальше не побегу, только до 5-го. Потихоньку, не спеша, вот, все вы сами видите.
Вот, друзья мои, и 5-й километр по пути пройдено. Дальше я не побегу, потому что ветер ужасно ледяной и очень холодно. Напомню, что сегодня у нас 23 февраля, понедельник 26-го года. Температура минус 23 градуса и ветер. Ветер порывистый, ледяной такой. И очень холодно. Так что сегодня вот так маленечко. А уже станет потеплее. Буду добавлять потихонечку. Вот сейчас ветер стих, жарко стало. Рукавички снял. Посмотрю, насколько хватит. Но все равно, друзья мои, очень холодно. И если вот описывать состояние, бегая в такую погоду, вот скажу, при 30 градусах безветренно было. Бежишь, не потеешь практически, разогреваешься, но сухой, надо правильно сказать. Вот я вот сейчас развернулся, да, с горы начал бежать, стал маленько потеть. При том, что я уже разогрелся, но температуру вот это с ветром не дает, поэтому бежать с одной стороны легко, плюс еще дорога вот вычищена под ноль, красота. Но когда он дует, я говорю, обжигает лицо, а при 30 ничего не обжигает, просто холодно, бежишь, чувствуешь этот мороз, но на лице его так не ощущаешь, как сейчас. Хотя сейчас 23 градуса. Я вот говорю, вот ветра нет, все тепло, можно смело было и до 6-го побежать, но это пока нет ветра. Сейчас вот мы выйдем сюда за поворот, и он дует по-серьезному. Так что, друзья мои, не торопитесь, потихоньку, не спеша, все получится. Несмотря на суровые погодные условия, но все, что нас не убивает, делает только крепче, сильнее, разумнее и можно дальше перечислять. Так что, кому это интересно, можете начинать двигаться, смотрите и помните, скорость здесь не важна, здесь важна только дистанция пройденная. Ну, естественно, темп нужно держать. Пусть он невысокий, но его все равно как бы надо стараться поддерживать. Но безусловно, если вам тяжело, сбавляйте, но не переходите на шаг. И тогда будет все отлично. Никакие вам доктора не нужны будут. Организм сам со всем справится.
Вот, друзья мои, 6-й километр. Остается немного, 4. Так что, видите, не спеша, потихонечку. Все равно. Раз, и уже на 6-м. Раз, так же будет. И уже на 7-м, 8-м, 9-м. И так. Не успеем оглянуться, как дистанция подойдет к концу логическому. Вот, друзья, не хватило даже до 7-го километра, 2-я батарейка. Ну вот, не знаю, это хватит до 7-го добежать. И там, скорее всего, я с вами попрощаюсь, потому что погода, видите, как ветер дует. Но вот ветра нет, я говорю, тепло относительно.
Вот, друзья мои, 7-й километр. Начался 8-й, остается нам 3. Напомню, что сегодня 23 февраля. Понедельник 26 года. Температура минус 23 градуса с ветром. Так что, друзья мои, не спеша, потихоньку. Все получится. Мне осталось тут 3 километра, я добегу их. Здесь я с вами попрощаюсь. Желаю всего самого наилучшего. Быть крепкими, здоровыми, сильными людьми. Жду вас 25 февраля. Бодрыми и веселыми. Так что не ленитесь принимать решения и больше двигайтесь. Я с вами здесь прощаюсь. Ну, бегу дальше. Дальше. До среды. Всего доброго.